Крымские татары в эпоху Средневековья, в новое и новейшее время, этнокультурные и лингвистические вопросы. В Крыму в 4-й раз провели научно-практическую конференцию «Актуальные вопросы истории крымских татар» Института истории Марджани. Конференция собрала специалистов со всего Крыма и из-за его пределов, которые представили доклады о разных периодах истории крымских татар, результатах исследований и археологических раскопок, важных находках. А мы, собственно, с коллегами представляем в этот раз доклад, посвященный анализу такого интересного материала, как курительные трубки. Артефакты, которые были обнаружены при археологических исследованиях Ханского дворца, которые сейчас ведутся в рамках реставрационных работ. Мы взяли одну такую категорию этих трубок, группу материала, трубки, на которых нанесены какие-то эпиграфические надписи, клейма мастеров или клейма, которые показывают принадлежность к определенной мастерской. Krım Tatar edebiyatının 20. asrın başındaki meselelerine bağışlanan inkişaf noktalarını kaydetmek mümkün ve ayrıca de bizim edebi menbaımız olan Tercüman gazetesi üzerinde toxtalacağım ve daha belli olmayan ve ayrıca onu kaydedeceğim, noktalacağım. Şagabudin Marjani Merkezi tarafından yayınlanan İsmail Gasprinski'nin Külliyatı, yani eserler toplamı birinci tomuna kirmegen bir eser tapıldı. Din ve dünya iki tilde eser yazılgan edi. Я специалист по изучению Золотой Орды, сама империя, торговые связи между Востоком и Западом, мегаполисы, города, в конце концов исламская цивилизация. Все это делает государство одним из самых значительных игроков на международной арене Средневековья. В Крыму это как раз один из таких замечательных центров этого государства. Менің марузам, менің мевзум Крым ханлық вақытында қайнақлар ile bağlı. Кісмет olsa бүгін бал ақында, Крым ханлығында бал ve балжылар ақында söz alacağım. Крым ханлық вақытында бал ile uğraşaydılar. Hem sataydılar, hem Krım Tatar halkı da aşağıydı. Bu gerçekten meraklı mesele. Kaynaklarda pek çok malumatı yok. Bizim mevzumuz bu az olan kaynakların malumatını toplap. В рамках конференции представили новые издания Крымского научного центра Института истории Марджани, а также обсудили перспективы работы над следующими сборниками. В эти дни мы презентовали два академических фундаментальных издания. Это 4-й том истории крымских татар, академической истории крымских татар, который посвящен имперскому периоду истории Крыма, крымских татар. И 4-й том полного собрания сочинений Исмаила Гаспринского. Работа в этом направлении будет нами продолжаться. Кроме указанных двух работ, мы продолжаем работу над написанием свода памятников истории, архитектуры и культуры крымских татар. Как известно, мы к настоящему времени издали уже 4 тома. Сейчас продолжается работа над сводом памятников Гизлева и над сводом памятников Карасо-Базара. Каждая из этих конференций имеет большое научное значение. И особенность сегодняшней конференции в том, что мы сейчас приступаем к созданию важного, интересного тома в пятитомнике. Это 5-й том, который будет описывать историю 20 века крымских татар и 21 века. То есть историю очень сложную, противоречивую, драматичную, но в то же время оптимистичную историю достижений, успехов.